уважаемые зрители! Сегодня мы с вами поговорим на такую тему, как кашель и почему он возникает при многих вирусных заболеваниях и очень длительно нас преследует. Преследует около месяца. В итоге мы, как пациенты, принимаем большое количество препаратов, но они, к сожалению, малоэффективны. Сегодня разберем, в чем может быть одна из причин этого долгоиграющего симптома. Итак, когда идет атака вируса, вирус это такой микроорганизм, который именно поселяется внутри клетки. То есть идет поражение ядра клетки и происходит ее разрушение. То есть при атаке вируса, которая длится от суток до трое, происходит массивное поражение слизистого слоя. В итоге все то, что у нас есть в ротоглотке, в носоглотке, в бронхах, оголяется. То есть возникает большой плацдарм, который полностью ничем не заселен. И в данном случае у нас с вами в организме есть условно-патогенная флора, которая в основном представлена грибками. И вот когда обнажаются вот эти вот большие массивы, которые полностью ничем не защищены нашей иммунной системой, грибок начинает полностью развиваться и очень быстро идет формирование целых колоний. В итоге после вирусной атаки мы начинаем принимать антибиотики, принимать различные препараты, которые отхаркивающие, которые разжижают слизь. Но мы тем самым улучшаем только, условия жизни грибковой инфекции, которая постепенно разрастается. Как же протестировать, грибок ли у нас и причина ли кашля именно в грибке? Это элементарно. Утром, просыпаясь, возьмите стакан чистой воды, и то, что у вас накопилось за ночь, то, что у вас откашливается, сплюньте в стакан. Если слюна у вас белая, густая, и она погружается у вас на дно стакана, это 100% идет поражение грибком. Итак, поэтому вы и должны понимать, что прием антибиотиков, бесконтрольный прием антибиотиков приводит к тому, что мы, снижая иммунитет, помогаем грибку еще более массивно развиваться. Что же в данном случае делать? Какое лечение? Прежде всего необходимо убрать те препараты, которые не нужны, то есть уменьшить лекарственную нагрузку на организм. Это раз. Второе, всеми силами, всеми возможными средствами вызвать повышение иммунитета. За счет этого происходит формирование сдерживающего фактора, за счет чего грибок не распространяется. И третье, это же, конечно, прием противогрибковых препаратов, которые обеспечат, замедлят его развитие и обеспечат более быстрое выздоровление. На этом наша лекция подходит к концу. Вопросы в комментариях. Всего доброго.